Театрализованный концерт «Равнение на победу» в эти минуты развернулся в Могилеве. На площади Славы школьники и студенты воссоздали атмосферу героического прошлого Могилева. В 41-м город 23 дня противостоял немецкой армии. И сегодня радость победы с ветеранами разделяет молодое поколение. В Печерском лесопарке по традиции угощают солдатской кашей и звучат песни военных лет.